Ой, дорогие, не могу, переполняет просто. Э, Победа во всех смыслах того слова. Да, есть пострадавшие, но победа. И это главное, что есть на что надеяться, что можно победить тиранию. Значит, начну с маленькой победы. Это наш местный царек провинциальный сегодня объявил, что с 28 февраля отменяются паспорта вакцinaционные, и с 28 марта отменяются полностью все маски и так далее. И это уже победа. Это не первая провинция, но удивительно, что они так быстро это сделали, потому что обычно эта провинция э, наша, Новоскошия, она была самая ужесточенное ограничение и так далее. Вот. И вот сегодня они это объявили. Я уже собирался вот записывать ролик и был очень счастлив даже вот этой маленькой победе. То, что они говорят, что это не связано с конвоем, это полная чушь. Вы все понимаете, все это понимают, все это видят. Все это произошло только благодаря дальнобойщикам, которые начали этот конвой, только благодаря тому, что по всей Канаде и по всему миру люди присоединились, даже не будучи дальнобойщиками, будучи вакцинированными, как я, присоединились к этому, и это победа. Я сказал своему сыну сегодня, что больше не будет паспортов вакцинации. И он сказал мне: так что, папа, я смогу теперь везде ходить? И это говорит много. Но когда вот я пытался записывать, думал записать ролик уже, вышел в прямой эфир наш недоумок, главный тиран. И чтобы вы поняли, он отменяет чрезвычайное положение. Он понял, что там проблема, он понял, что дебаты в Сенате затягиваются, и вопросы, которые спрашивают в Сенате, очень сильно могут повлиять на все это. Кроме того, что будет создана специальная комиссия из депутатов и из сенаторов, которые проверят правильность вообще принятия этого акта и почему 3 недели ничего не делалось вообще. Почему правительство молчало все 3 недели, ничего не делало, и дошло до того, что только через 3 недели полного бездействия ввело чрезвычайное положение. Все это будет проверяться на высоком уровне, и сенаторы, и депутаты, и консервативные, и либеральные, и так далее. И я надеюсь, что они придут к правильным заключениям, что это полный безоговорочный провал нашего тирана сделать хоть что-либо правильное в своей жизни. Вот. Но опять же, значит, отменяется чрезвычайное положение, все банковские счета будут разморожены. Теперь осталось бороться только за того, чтобы полностью освободиться от этого тирана. И осталось бороться за тех людей, которые, к сожалению, пострадали, вот, которых посадили там около 200 человек. И надеюсь, что люди не забудут и что будут бороться дальше. И мы сможем. Я знаю, что депутаты консервативно собираются подавать на амнистию для них и так далее. Очень надеюсь, что у них получится. Очень счастлив, что не удалось ему до конца добить демократию. Но надо быть аккуратными, надо быть осторожными, потому что те ролики, что я вам рассказывал, и про детские садики, и про вот то, что, например, обходят юрисдикцию провинции потихоньку и так далее, он будет продолжать это делать. Поэтому нам надо бороться. И я надеюсь, что все страны, в которых такая же диктатура под зонтиком демократии, тоже будут продолжать бороться. Конвой свободы в Канаде показал всем, что это возможно. И что нельзя забывать, что мы прежде всего люди, свободные люди, которые заслуживают эту свободу и готовы за нее бороться. Вот. Ну, я очень счастлив, действительно, и вот хотел поделиться. Борьба не окончена. Буду ставить ролики, буду продолжать выискивать, буду продолжать исследовать и так далее, и ставить, делиться с вами всем, чем найду, и не только про Канаду. Ролики, которые обещал там насчет Афганистана, насчет насчет медицинской системы Канады, обязательно поставлю в ближайшее будущее. А пока хочу только еще поделиться, как я до этого говорил. Я поставлю тут в конце малюсенький ролик, как я участвовал в конвое свободы. Значит, я живу в Новоскоши, в Алифаксе, поэтому нам до Оттавы 14 часов ехать, имея семью довольно-таки немаленькую и так далее. Было тяжело поехать в Оттаву, но
после того, как неделю был конвой свободы в Оттаве, у нас тут местно организовали тоже конвой свободы, который проехал по всему городу с канадскими флагами. Гудели направо-налево все время и показали свою поддержку. Вот я там, ну, я ехал один в машине, поэтому снимать сильно не мог, а то там стояла полиция, и да, давали штрафы за нарушение правил дорожного движения, поэтому чуть-чуть пару отрывков поснимал, но поснимал, как мы собирались, как группировались, как выезжали, и ну, себя снял в кепочке канадской с флагом на моей машине. В общем, очень хотел с вами поделиться, быть один из первых, который вас обрадует, если вам это важно, если вам важно, что свобода, да, может победить, и правое дело, да, может победить. И это не говорю, как кто рос при коммунизме, и нам рассказывали постоянно про Невского, и про Гарибальди, и про Спартака и так далее, чтобы показать нам, что коммунизм это революция, и он должен победить. Нет. Говорю это потому, что действительно, я, когда ехал в машине, принимал участие в конвое, я чувствовал себя на высоте. Я чувствовал очень гордо себя. Я был очень горд собой. Я был горд окружающими людьми, которые не боялись, что нас закидают яйцами или камнями, а сели в машины и поехали. Набралось больше 1000 машин тогда. Там есть, кстати, фотография тоже в конце, что я еду с одной стороны, а напротив меня люди едут в обратную сторону с флагами. Это потому, что конвой настолько растянулся, что они не смогли доехать до начальной нашей точки отхода, а стояли потом, чтобы развернуться и присоединиться к нам, тоже с флагами, со всем. Ну, в общем, классно. Я очень доволен. И опять же, будем бороться. И в какой бы стране вы ни жили, не забывайте. Да, можно добиться успехов. Посмотрите, что произошло с конвоем. Во всех странах, в которых поддержали канадский конвой и вышли на конвой, почти что все страны откинули ограничения. Почти что все. И значит, что это да, возможно, причем на мировой арене, не только в какой-то определенной стране, но и начать что-то, что потянет за собой весь мир в поисках свободы, в поисках правды и так далее. Ну, посмотрите мой там 30 секунд ролик. Спасибо, что вы меня смотрите, спасибо, что пишете комментарии. Очень приятно. Есть комментарии, которые вообще просто ну, просто классно читать. И опять же отвечаю, извиняюсь, иногда бывает, отвечаю много текста. Вот, потому что действительно для меня это как диалог, и очень хочется общаться на эту тему, тем более, что тема действительно правовая. Вот, ну, в общем, победа, хоть какая-то, пусть не победа в войне, но битву мы точно победили. А насчет войны будем продолжаться бороться, будем продолжать сражаться, и пока не дойдем до, как говорили у нас, до победного конца. Вот, спасибо. Очень счастлив, конечно. Пойду вот делиться с друзьями тоже, с семьей этими новостями.